Много лет миновало с тех пор, как три пряхи помогли юной невесте до свадьбы сделать за нее всю работу. Много дней и ночей они работали за нее после, только и слышно было, как шуршат колеса самопрялок. Вскоре и юные дочери этих прях продолжили дело своих матерей. Принцесса стала жестокой и властной, и не давала и дня отдыха молодым девушкам, лишь бы они снабжали все королевство искусной пряжей. Но в один прекрасный день три молодые пряхи решили пойти своей дорогой.